Давайте, три человека сюда Поехали, поехали, поехали вы, совсем перепутали? Давайте, ребята, работаем Тридцать минимум, пятьдесят Максимум Богатые пятьдесят Ну, такие, зрители. Откуда вы? У нас родится такая, там красиво, честно, через этот забор. Красиво.

Здесь рядом. Какая двадцаточку вернёт! Там Маланка, там серьезные люди. Там живая музыка, все это живое. Мы пропускаем все, даем билетики, чтобы было все удобно. Пропускаем. Пропускаем. В каждом хате делается по медведи, по медведя, по два. И будут, ну, у нас не знаю сколько, но было 35-40. Ну, здесь 5 кутов. Есть ребята, он сколько уже год? Пока не женится, будет. Медведя. Да, пока не женится. До 7 лет. 7 лет подряд, может быть, что он, он будет медведем. Mm -hmm. Ну, те, что, те, те, кто женаты, уже с маской, с маской на голове, там, знаешь, какой-то роль. Mm -hmm. Баба или дед, mm -hmm. или жена. <клышко>

Ува, мой брат має шість років вже він в Маланці. Я з трьох років був маленький медвіжонок такой, <сум> <сум> багато вже років знову. Радідов мій був теж команда. Тато мій теж був два році в ой

Всі збиралися і то починали, хто буде робити, хто буде, то взяли мене. А це мій брат двоюрний брат, сусіди, це всі друзі. Тут має виходити тут 10, то 10, і і що 5, так має бути всім. И так будет до утра. Завтра, Завтра то же самое. В этом году уже три года. Это когда с танком этим ткацким ходили. Баба, я уже когда был. Баба. Один раз был баба. В основном был дедом. Дедом. цыганы были мы. Тут давно не помню уже. Есть еще маски там, но. Сначала берется, берем бумагу, намокаем ее. чтобы она не прилипла к маске. Вот это уже сделано, надо и покрасить. И там уже платочек, что надо, это баба будет. Но это уже не знаю, дед или Дед Мороз или что там будет. Не было такого года, чтобы я два года в одной маске. увидел видел сам себе сделал понравилось делать я вообще люблю эту, вот эту эти наши сайт компания 15 ну сколько нас там 15 человек каждый год что-то другое уже делаем ну, что-то что старинные эти наши быть. молодежь чтобы не забывала, как раньше это все делай сами показываем, но они все равно уже выехали за границу всей. В Советском Союзе нас ловили и не пускали на центральную дорогу. Там милиция, даже пограничники. Там была как война, а все равно выходили. Никто их не мог удержать. Нет, это мой личный персонаж. <решит> Я ни одну свою не отдаю так знакомым, но вот возвратом. Я держу их так на память, у меня их там много. <решит>

noaptea dorm lângă cadiol. Dar strămoșii când tăiau, pânii în copciori coșeau. Dar mă copciori nu coșem, de la să cumpărăm. Și pânii de șeam, Verei